«Справедливая Россия» за введение прогрессивной шкалы подоходного налога, за введение налога на роскошь. Мы за то, чтобы богатый платил больше, чем бедные и средние. При этом «Справедливая Россия» за снижение налогов на малый бизнес, на научные и инновационные предприятия. Справедливые налоги – это развитие производства, это средства в бюджет, это выравнивание доходов. «Справедливая Россия» за справедливые налоги.